В прошлой неделе предприятие выполняло работы по подготовке к новому отопительному сезону, заменяли внутридомовые транзитные сети, в частности, работали по двум адресам, Готов, провели инвентаризацию, демонтировали задвижки, которые у нас были на незадействованных сетях. К сожалению, мы на сегодняшний момент испытываем финансовые трудности приобретения приобретении новых, поэтому идем и таким путем демонтировали задвижки, значит, проводим их профилактику для подальшего использования. На сегодняшний момент у нас через Пазова прошли торги по двум тонам труб. Мы планируем, собственно говоря, аккумулировать средства для того, чтобы рассчитаться за эти две тонны. Но, к сожалению, пока у нас заблокирован счет на сегодняшний момент. Кстати, на нем аккумулированы средства для выплаты заработной платы на сегодняшний момент заработная плата выплачивается через Державную каналочную службу на основании протокола комиссии по трудовым спорам. Это единственный вариант практически реализуемый в этих условиях. Заработка обязана выплачивать уже на защищенной статье. Да. Поэтому на сегодняшний момент мы ожидаем, что с нас еще платежками с ДВС будет снято еще накопленная сумма, которая есть на арестованных счетах, это 330 тысяч. У нас останется около 100 тысяч, я планирую, что в течение, может быть, недели, и эта сумма будет погашена. Все налоговые обязательства по единому социальному НЭСКО, и в они выплачены ранее, то есть здесь задолженности нет. Да, это заработная плата у нас за май месяц. Теперь, что касается следующих работ, мы также подготовили площадя и планируем, собственно, после разблокировки и открытия счета оплатить приобретение бетона мы его в принципе привезем из криворога и планируем на этой неделе провести бетонирование тех площадей где мы проводили работы это пределы там 120 150 квадратных метров на сегодняшний момент к сожалению мы пока не имеем от... в жаре еще ответа на наше предложение по выполнению работ на 1200 квадратных метров которые мы планировали за счет взаимозачета провести с Ужеева, поэтому приступаем к работам самостоятельно времени собственно говоря ждать нету теперь что касается расчета населения ну, к сожалению платежи населения за июнь месяц на 100 тысяч уменьшились по сравнению с маем месяцем пришло 1 миллион 25 тысяч по состоянию на 6 включительно число проплачено населением 220 тысяч Зачетов в связи с алгоритмом проведено по газовым обязательствам на всего лишь на 47 тысяч. Здесь все газы и, и в том числе Днепропетросгазы, Утрансгазы и НАКНАВТОГАЗ. Напоминаю, нам с 1 июля установила НКР КП установили алгоритм, который, средств, которые остаются в распоряжении нашего предприятия 9,25, то есть он еще уменьшен. Поэтому, как говорится, предприятие испытывает определенные сложности. В связи с этим я выезжал в Киев в командировку и со среды по пятницу был в командировке. на сегодняшний момент ситуация выглядит следующим образом. Удалось провести переговоры за министра регионального развития и ЖКХ Это Кругляд, значит, НКР Машкакие и Черных. разговор сводился к следующему, чтобы все-таки были внесены, да, было подано мной письмо с целью на народного депутата Кришина, мы встречались и разговаривали с целью, чтобы он сделал подание депутатское на соответствующее министерство, для того, чтобы позволили все-таки льготами и субсидиями закрываться за энергоносителей. то, что делалось в предыдущие годы, то, о чем нам говорит постанова соответствующая, так званая 20-я, которая разрешает проводить эти зачеты, то, что делают, собственно говоря, предприятия, вот коллеги «Водоканал», которые отчитываются о такой же работе. Поэтому э, на основании совещания у Короляка могу доложить следующее. Он должен был после моего визита дать поручение э, Пруцакову Владимиру Владимировичу, заму администрации, с целью подготовки соответствующего распоряжения главы администрации Резниченко по поводу проведения таких зачетов. Поэтому есть, я, собственно, дал поручение своим специалистам. Мы подготовим соответствующее обращение на вас, Владимир Васильевич, и на Резниченко или на Пруцакова с целью подготовки такого распоряжения. И, в принципе, ожидаем, что если эта схема будет решена, мы в ближайший месяц можем закрыть долг за исключением пения штрафа, но это сумма в пределах 3,3 миллиона. То есть практически перед Облэнерго вопросов у нас не будет. Вопрос мной поднимался по поводу расчетов Днепропетров, Днепропетровсгаз, о том, что не было распределения в январе месяце. Он сказал следующее, мы должны обращаться за вашей подписью, должны обращаться в НКРКП, к Вовку, председателю комиссии, значит, в связи с этим я переговорил с Машлякивским, он не возражает, это член комиссии, Руслан Ленинович, с целью, чтобы они сделали перераспределение, в связи с тем, что в январе не было такого распределения в адрес Днепропетровсгаза, чтобы они сейчас по факту сделали перераспределение в Днепропетровсгаз за счет средств на кнафтогаза. То есть, чтобы Днепропетровсгаз свои деньги получил. То есть, в данном случае он так как и я рассуждали в том смысле, что эти деньги они изъяты, просто они пошли не на тот адрес, они пошли в адрес НАК нафтогаза. То есть они оттуда должны быть распределены э, насчет э, не про но я, честно говоря, мало верю в такое решение вопроса, поэтому в связи с этим я дал поручение, мы будем еще готовить э, на, на ваше имя, на имя городского совета предложение. Я вам докладывал ранее, у нас есть на балансе предприятия КП «Желтоводство и газовые сети вместе со шкафными устройствами. Значит, с целью, чтобы провести, ну, провести процедуру отчуждения этих сетей и передачи их Основной организации, их обслуживает, это Днепропетровзавод. То есть нам эти сети в принципе не нужны, и они передавали в свое время теплосети именно с этой целью, чтобы, когда наступит соответствующий момент, провести расчеты по долгам. Я думаю, что этот момент наступил, поэтому мы можем таким образом также пойти, и если будет добрая воля со стороны Днепропетровзавода, также уменьшить долговые обязательства. Ну, в принципе есть более меньше такие ну, вопросы, которые, может быть, менее важные. Ну, при этом, кстати, один из вопросов я обсуждал с начальником департамента НКРКП Черных Светланой Николаевна, Вопрос все-таки установления тарифов для теплосети. Не поднятие, а установление тарифов за тепловую энергию. Речь идет о том, что мы одно из немногих предприятий, которым не устанавливается тариф на метр квадратный. Если вы замечаете, отслеживаете сайт, то есть тариф устанавливается только на ГИУ. Соответствующее постановление Кабинета министров и методика требует установления такого тарифа. Ну, у нас достигнуты определенные соглашения, в этом направлении будем работать. Но я не уверен, что до начала отопительного сезона нам установят тариф на метр квадратный в связи с тем, что, как она сказала, у нас очередь очень много предприятий. Поэтому они там работают с каждым предприятием в деталях. Если нет, мы будем продолжать тогда работать, так как работали предыдущие годы, то есть выносится производственная программа. Производственная программа всегда утверждается и с учетом удельных норм устанавливается стоимость метра квадрата. Ну, на сегодняшний момент э, предприятие имеет долгов перед НАК осталось у меня долгов э, в сумме 20 миллионов 900 тысяч. Э, в принципе, э, ну, это значительное уменьшение долгов по сравнению с тем, что было. Э, если начнется отопительный сезон и не поменяется схема э, предоставления услуг и тарифная политика, то в принципе предприятие имеет шансы значительно сократить свои долговые обязательства перед НАК «Нафтогазом». Ну, по остальным долговым обязательствам, я сказал, схема уменьшения долговых обязательств, в принципе, просматривается. И последняя информация, в связи с тем, что проголосован был в Верховной Раде в четверг закон 2706, рестационный номер, это про стабилизацию предприятий теплокоммунной энергетики, значит, этим законом предполагается нанести, ввести мораторий на блокировку счетов по долговым обязательствам перед НАК «Нафтогазом» и другими структурами. То есть я думаю, что это несколько изменит ситуацию в работоспособности предприятия, в финансовом положении. И мы сможем все-таки вернуться к тому, что возобновим свою работу с приватбанком по получению кредита под, если это будет необходимо, надо будет сейчас смотреть, как будет развиваться события под дебиторскую задолженность. То есть, в принципе, есть к этому предпосылки.